Так, прервалась съемочка, закончилось время. Продолжаем. Тут нужно все открутить. Тут один болт длинный и 3 абсолютно одинаковых коротких. Так что, если вдруг что, не переживайте, короткие, они все одинаковые, можно ставить по-любому. Так. Кстати, что еще хотел сказать. Нашел кожух обдува, новый стоит 250 гривен. Можно купить, поставить. Аккумулятор поставил на зарядку, но что-то как-то не сильно бодрячком он себя чувствует. Уже почти подкручивал все. Остался один. Так, все убираем. Переходим к кругу. Ага! Падла. 1, 2, 3. Ого, ого. Ладно, пойдем по-хитрому. Чпок. Мы достаем. Так, ребята, извините, но сейчас придется использовать 2 руки. Одной я не справлюсь. Я вас поставлю на секунду. Все, ребятки, вот достал. Смотрим. Сейчас я возьму правильно. У нас здесь не прилегает абсолютно все лепестки. То есть этот клапан, он плохой. Блин, я тряпку забыл. Давайте продуем его, что ли. Так, ну, по традиции об себя. Мамка будет, конечно, ругать. Ну ладно, слушай. Ну вообще 0, а в себя. Как будто без него, знаете, вообще 0. Так, еще раз для сравнения. Дую резко, быстро в него. Берем, тихо, второй. Точно так же. Ну, я думаю, по звуку вы там как-то определите, что этот более звонкий. Этот вообще, ну, какой-то. Потом, может быть, если получится, снять вблизи. Если камера одуплится, будет совсем прекрасно. Но она не одуплится. Так, поставим вот эту штуку. Ну, скорее всего, опять придется поставить. Как бы так рано держался. Купил крепление для камеры сюда. Просто на присоске раз. И вот так вот будет видно. Вот эту штуку еще я буду снимать. То, что я делаю в двигателе, будет вообще прекрасно. Ну, ребята, я вас опять поставлю. Быстренько мы все подставлю и потом будем собирать. Так, как бы так вот. Так, это остается вот так вот. Так, ребятки, старый. Маслобак закручиваем. Вечно забываю про это. Мусор, там пыль попадет, пока будем делать. Так, потрясем. Давай ты. Не хочет. Сейчас мы тебя упорядочим. Так, вставили один болт. Второй короткий. Третий я не доставал, короткий. Вот. Длинный он вот такой вот. Он ставится у нас вот сюда. Крючковник. Он так упал. Берем нашу чудесную отверточку. Наживляем. Так. Да, надо купить чуть более-менее инструмент, чтобы там хоть трещотка была, но это вообще мрак. Вот реально купить. Тоже маленький, там до 14 пускай, но чтобы там были головки, трещотка человеческая. Тут трещотка поломана. Тихо, поломана, видите. Все выскакивает, все это. Ну, короче, говно набор. Плох набор, так скажем.
этому уже набору лет и лет. Трещотка поломанная, она полностью заваренная. Так, ну что с тобой, друг? О, третий маленький, точнее, тоже сам полез. Сейчас мы его закрутим. Мне уже пальцы болят. Кстати, кожухи и двигатель, короче, двигателя полностью одинаковые на 27 Dio 18 28. Как по мне, отличие, в чем отличие? В цвете фары и в переднем дисковом тормозе и вилке. Все. Ну это как по мне отличие. Так, теперь переставляем это вот сюда. И стараемся затянуть. Затянуть. Надо делать несколько заходов. Была бы трещотка, сейчас раз. Уже пробовали, а так сорян, как говорится. Блин, просрал. Ай, горячо. Горячо. Чпонька. Попробуем. Если это тоже окажется, ну, правильно, то мы... Это у меня, получается, был старый, ну как старый, и шел вместе с этим скутером лепестковый. Я просто человек удачи. С этим скутером и шел вот еще один лепестковый клапан. Я его просто чуть-чуть там подогнул. Я понимаю, да, это ненадолго, но если, оказывается, в этом проблема, то мы просто купим новый. Ну, это как его, лепестки эти новые поменяли, я уже нашел. Много чего там находил. Так, ребята, мы не определились, что с этим скутером делать. Какая его судьба? Продать? Он стоит в продаже. Просто кататься? Неинтересно. Надо что-то по нему делать. Как-то решать. Давайте, короче, я вам ставлю пару вариантов. То, что может с ним случиться. А вы там определите. И потом будем думать, что с ним делать. Так. Первый варик стант. Ну, станта много. Второй варик драг. Тоже там можно что-то, ну, подумать. Блин, снимал один. Поделать. Третий оффроуд. Четвертый. Просто меняться там, ну, короче, какой-то определенный мотоцикл, мотоцикл взять и вот к нему стремиться. Кстати, ребята, что я думал, что это еще может быть сплошное, потому что когда он холодный, он едет хорошо. Тяга такая, она титаническая. А как только она нагревается, тяга, она есть, но уже не такая, как изначально. Он такой вяленький. Я думаю, это еще может быть из-за, короче, вот этой штуки, вот этой вот. Потом за вот этой вот, что она не вся. То есть у меня греется впуск, и, ну, горячая смесь попадает в цилиндр. Потом, что еще? Колечки. Свечку я даже не снимал, я, наверное, ее даже сейчас и не сниму. Нет, не сниму. Не сниму. Даже не будем пробовать. Ребятки, мы поменяли в поле. Мы это делаем все в поле. Сейчас ветер вообще сильный. Короче, мы поменяли. Пробуем. Так, ключик. Вставляем, поворачиваем. Бензин сразу жук. Жик. Так. Тормоз, стартер. Опа. Завелся. Это хорошо. Звенит. Прям сам своей жизнью живет, заглушен. Короче, нам нужно подождать, пока он полностью остынет. Это делать не будем. Нам предстоит еще все собрать на место. Так,
надо все собрать в обратном порядке. Опять откручиваем, ставим сюда. Берем вот эту вот требуху, вот так прям. Ой, горячая нагрелась. Одной рукой. Так, чпок, открываем. Попадаем вот здесь вот. Опа, попал. Одеваешь крышечку сразу. Так, нужно попасть нам еще здесь вот. Опа, попал. Ребята, первый раз попал. Там идут болты подлиннее. Нет, подлиннее. Смотрите. Вот эти короткие идут вот сюда. Вот сюда. Вот эти длинные идут вот сюда. Два. Как придет крепление камеры, может быть, даже будем снимать уже сразу по катушке, но они будут, скорее всего, с музычкой, потому что за счет ветра, короче, ничего слышно не будет, плохое качество. Заказал я несколько ништячков для себя и для съемок скутера, то есть крепление. Подходит, кстати, крепление от видеорегистратора, оказывается. У меня дома было, я такой, ну, ошибись. Сразу попробовал, заказал. И расскажу, что почем стоит. Закручиваем. Заказал аккумулятор на телефон, а то у меня сдох. Хожу сейчас вообще с кнопочным номи. Уже, да, кстати, довольно-таки много, уже может месяца 3 или 4, да не больше, может, да, 4 там с копейками, может 5, короче, до хрена я хожу с кнопочным телефоном. Хочу сегодня попробовать, скачал программку для редакции, хочу попробовать там музыку такую. Напишите в комментах, что лучше, либо снимать без всякой либо обработки. Тут я закручиваю от руки, тут нет смысла настягивать. Либо без всякой либо обработки, либо там музычка такое. Так что, ребятки, если вдруг так, сюда нужно надеть нам резиночку, то откручиваем снова. Берем резиночку, вот она, надеваем, чпонь, так, куда нырять собрал, так, заталкиваем ее туда, можно дальше, с двух сторон, еще не русская, ты. Так, дальше там додавится крышечкой. Так, затягиваем маслобак. Оп. Есть. Теперь пришел черед у нас закрутить крышечку аккумулятора. Так. Погнали. Берем крышечку. Достаем с нее все винтики. Да ё-моё. Оп, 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 оп. Так, чисто от руки сейчас нажмем. Оп. Не попал там. Берем отвертку. Оп, хоп. Затягиваем так сразу. Хоп, хоп. Так. Теперь нам нужно вложить весь инструмент. Так, крышечку. Раз. Так, разложить на весь инструмент. Тут уже давно все не по порядку. Тут называется просто, чтобы оно все было. Тут уже порядок давно не соблюдается. Этот вообще набор валялся года 2 в гараже. Это я сегодня что-то решил. Да ё-моё. Опять
починить чуть-чуть. Ну я так попробовал, посмотрим, насколько его хватит. Правда, если это лепестковый клапан, то будем покупать уже какие-то. Короче, сток уже ставить не будем точно. Будем ставить сюда более-менее типа тюнинг. Так, и замочек. Как одевается замочек? Замочек у нас одевается вот. С одной стороны, с другой стороны. Короче, с 4 сторон. Ё-моё, падла. О, одел. Есть. Вот одел замочек, потому что нам нужно не. Берем ключик. Открываем бардачок. Отвертка. Инструмент. Веревка. Веревку я стал с собой сюда возить. Фиг его знает, как она передается. Так. Донаты. Все. Лепестковый старый клапан положим тоже сюда. Ему ничего не будет. Так. Ребятки. Короче. Вот так мы и починили. Ну как починили. Попробуем понять, что с ним. Я в скутерах вообще ничего не шарю. Солома даже есть. Ух, грязь. Вот эта хрень тоже отламывается вечно. Короче. Вот эта вот фигня тоже отклеивается постепенно. Надо, я думаю, купить чехол на сидушку. То вот полезла, этого не было. Вот полезла. Короче, она скоро помрет. Так. Еще будет видос, как чистить фильтр. Что еще? Что еще вам рассказать? Я не знаю. Зеркало я опять подтяну, потому что оно вечно расстроено. Поменяли лепестковый клапан, посмотрим, если это он, будем ставить. Я говорю, сток уже сюда нет смысла ставить. Будем делать, как говорится, на все день. Потом посмотрим, если это охлаждение, еще куплю ну, как крольчатку. Капец, я заикаюсь, заговариваюсь. Кожух обдува, вот. Кожух обдува, вот этот вот полностью новый. Поменяем, посмотрим, как она себя будет вести. Но звенит в это палец, так что в поршневую мы 100% лезть будем. Только когда, неизвестно. Попробуем завести с ножки. Тогда в первом видео я заводил с газом, сейчас без газа попробуем. Так. В принципе, мы постояли тут минут 20. Ну, я думаю, это нормально. Короче, сейчас я поеду домой, потому что дома мне чуть-чуть пилить. Я, может быть, еще сегодня съезжу туда, сниму видосик, выложу, что там. Ну, короче, будем исследовать местность, где я живу, нахожусь. Будем, короче, познавать наше село. Может быть, даже будем ездить на слеты в город. В город это, скорее всего, не точно, потому что мне нужно купить человеческий шлем. Потому что я взял старый шлем. Короче, надыбал на горище еще советский. Надо купить себе китайский какой-то. Китайский шлем купить, и пускай будет полезным. Просто на советском нет визора. Глаза надувают сильно. Мухи летят, там, комары, все это, весь бред летит в глаза. А на китайском, хоть да, он и китайский, но опять же он новый. И есть визор. То есть уже глаза тут не бывает. Еще будет видео, как я менял лампочку. Лампочку буду стараться найти диодную. Я, хочу попробовать диодную. Есть, продаются. Если не найду, куплю обычную накала двухконтактную, поставим. Ручки он уже все такие подюзанные. Ну, ездит и ездит. Момента первой записи, сколько я уже проехал, было
3338 вроде бы километров. Масло еще не доливал, купил масло самое дешевое, но что-то я пожалел. Масло 55 гривен стоит. Ну, что это за масло? Лучше бы я купил литру штилевского. Ну, я был бы в нем уверен. Короче, есть у меня там какое-то старое советское масло типа М8. Ну, что-то подобное. 5-литровой баклаги. Намешаем такую одно типа современное, оно уже воняет горелым. И одно старое, ну, то есть в перемешку пускай будет. Там на литру зальем. Короче, 500 грамм мы будем заливать нового масла. И 600 или 700 грамм будем заливать того масла, ну, чтобы быть уверенным, что моторчик у нас еще чуть-чуть побегает. Пока денег нет, чтобы купить новую поршневую. Поршневую искал на водянке. Ну, хочу попробовать водяное охлаждение. Ну, нету. На Дио нету. На Джох есть, да. Поэтому я себе хотел Джох, потому что там больше вариантов тюнинга. То есть мы можем данный скутер продать, купить Джох, с Джохом тоже помудрить, потюнинговать. Просто на Джох реально больше тюнинга, больше возможностей. Не знаю. А можно попробовать найти поршневую от Джога, подобрать поршень. Я не помню, я даже не знаю, тут или 10 или 12 палец в поршне. Найти палец, может даже Джога подойдет. Просто попробовать поставить поршневую полностью от Джога. Если подойдет, то водянки быть. Серьезно, водянки быть, если подойдет поршневая с Джога. Так, что еще хотел сказать? Хочу поставить... Блин, опять вставать. Ой, сейчас. А, кстати, еще... Тихо, пальцем. Вот эта пружина иногда бывает слетает. Это, кстати, по ямкам, как это скачешь, не особо удобно. Вот это все красится. Вот. Кстати, вариатор. Он холодный. Он холодный. До этого скутер, у меня, когда скутеры были, у меня была Suzuki, Viper Wind. Все, это пока третий скутер. Suzuki я поменял на Viper Wind плюс Карпаты. Карпаты продал. А еще был дополнительный мотор, который лежит у меня в гараже. Как по словам рабочий, ну, да, я его разобрал, посмотрел, задиров цилиндра нету, надо поменять колечки прокладки, сначала с вариатором и... Дай бог. Вот, хорошо. Хочу сюда купить вот такую ноздрю. Или сделать. Пишите. Лучше купить или сделать. Сделать здесь какую-то, не знаю, водопроводную трубу. Реально уже так. Что ему будет? Чудить с ним. Еще водопроводную трубу так взять. Сделать как чуть-чуть там, я не знаю, прямую. И просто как косое это, чтобы забрало было, чтобы забирало воздух. Все, купить сюда шипованную резину я уже нашел. Если будет оффроуд, пишите. Ребята, станд, драг, оффроуд, продажи, пишите. Мы будем принимать меры, потому что уже нашел резину 3.2.0 на 10 шипованную назад, наперед. Потом покрасится у нас диски в какой-то особенный цвет. Пластик будет краситься в любом, мне кажется, случае. Так что, ребята, если интересно судьбу этого скутера, подписываемся, ставим лайки, комментируем, предлагаем свои варианты в комменты. Рассказывайте свои истории, тоже будет очень интересно. Так что, ребятки, скорее всего, я вот это разобью там на 2 серии, потому что уже достаточно долго я снимаю. То есть, короче, будем с вами решать судьбу. Я, конечно, почему-то склоняюсь больше, мне кажется, к продаже. Но я понимаю то, что я его дорого не продам. То есть, будем с ним... Тихо, уйди, я сказал, противный. Будем с ним чудить, делать, в планах восстановить вилку, поменять задний амортизатор, что, как я говорил, и то оно такое, вилка вообще мертвая, это еще хоть как-то справляется, но еще не отбивает, но еще амортизирует. Сделаем, то есть если будет водянка, даже будет, дай бог, чтобы Джо подошло, мы вырежем, поставим сюда радик, вот сюда, вырежем каким-то
четким рисунком, там, я не знаю. Предлагайте тоже рисунки, мы там сделаем, мы там еще жабры сделаем, кулера сделаем. Ну, короче, до хрена что сделаем. Здесь закроем, чтобы сюда говно всякое. А, тут закрыто. Тут закрыто. Все хорошо, надеюсь, ничего не будет. Рисунок, сеточка, потом здесь тоже типа жабер, что-то такое сделаем. Поставим, опять же, в них сеточки, вентиляторы, ну, чтобы оно именно там охлаждалось. Еще будем надеяться, что подойдет поршневая джога. Коленвал это 100% не подойдет, мне кажется. Поршневая, я надеюсь, подойдет по шпилькам. Если она подходит по шпилькам, по размеру, идеально, шикарно, я сразу же заказываю водянку. Да, конечно, водянка хер стоит. Где-то 150 евро на данный вид транспорта. Он дешевле стоит. А вы только представьте одну поршневую на водянке. Это плюс надо радиаторы, шланги, антифриз, помпу, термодатчик выведем сюда, я не знаю, как-то сделаем по красоте, чтобы у нас температура показывалась это на руле. Принудительное охлаждение, потом дополнительное, то есть будем с ним чудить, короче, делать то, чего нет ни у кого. Вариатор может быть, ну как может, на него 100% полезем, просто я еще не разобрался до конца, что как работает, что за что отвечает. Ну, как, я знаю, что за что отвечает, просто я не знаю, как правильно настроить. Мне нужен рывок и хорошая тяга, а не так, что рывок, он на заднее стал, то есть мне это не нужно. Я больше склоняюсь к драгу, можно так сказать. То есть мы, может быть, если нам позволит, мы попилим картер в любом случае. Я отпилю вот эти вот уши глушителя. Я сюда впандюрю разварку. Реально, я сделаю с этого диска разварку. Возьму широченное вот такое, ну, сейчас тут вот такое сейчас колесо, а я возьму, вот такое колесико. Как два колеса будет. Постараемся сделать. Выведем глушитель, скорее всего будем ставить какой-то там тоже хороший резонатор. Опять же, все предстоит разобраться, что как правильно подобрать, что как настроить. Короче, интересно смотреть. Ставишь лайки, пишешь комментарии, расскажешь свои истории, что бы ты с ним сделал, как, что у тебя там получается, какой у тебя скутер. Может быть, даже встретимся в городе, покатаемся. Тоже. Ну, одному кататься скучно, так в компании по городу порассекать. Тоже интересно посмотреть на ваши, снять тоже видосик там. Ну, мне кажется, это интересно будет. Как и мне, так и вам посмотреть, может быть, потягаться, прокатиться. Ну, такое. Короче, интересно, ставишь лайк, подписываешься, рассказываешь друзьям. Я стараюсь там ВКонтакте, в всякие группы раскинуть ссылочки, чтобы вы посмотрели. Так что, короче, ребята, все, удачи, смотрим, подписываемся, комментируем. Всем удачи, пока, извините, конечно, за звук, потому что у нас ветер. Все, я держусь молодцом, стараюсь. Будем предпринимать меры к данному виду транспорта.